Смотрите, мои любимые, какая прилетела чернющая туча. И солнце сверкает, и вот такая туча. Прямо над нами. Грозовая, реально. А там радуга, вот во все небо. Я не знаю, если вам видно. Огромная радуга. К богатству, к благосостоянию. Вот оно, на все небо. Радуга, привет! Вообще красота. Не знаю, если вам видно, если не отсвечивает. В общем, вот так вот. Или тут сеточка, где может виднее радугу. Пойдемте на ту сторону посмотрим. Там, кстати, моя мжадра варится. Что там с ней? Надо пойти посмотреть. Пойдемте посмотрим скорее. Скорее! Скорее! Пока не началось! Пока не началось. Телефон почти сел. Вот она, смотрите, какая уже. Ее надо помешивать. А я мотаюсь, у меня то стих пишется. То Харита там что-то лает. Собачек услышала на улице. Вот она уже почти вся выпарилась. Видите? Такая мжадрочка получается. Я хочу на той стороне еще посмотреть. Красиво. Как красиво. Боже, боже. А, горячая. Все равно хочется красоту показать вам. Пришла моя красотка. Кушкай, кушкай. Никого не слушай, кушкай. Кушкай, моя умница, любимая. Кушай, моя девочка. Бегу, смотрите, что там. Ой, какое солнце. Ну, мы эту дверь так и не помыли еще. Я по лестнице по этой поднимусь к тебе. Боже, какая красота! Я останусь до рассвета, я останусь до рассвета, я в твоей судьбе. А там смотрите, какие блики на доме. Правда, солнце так светит, что и не видно ничего. А может, вам видно, и какая зелень. Это что-то, смотрите. Мои любимые, деточки там гуляют, катаются. Ничего не видно, все засвечивает. Солнце из-за дома выглядывает мне. Привет, солнышко. Привет, любимая. Мое солнышко. Какая красота. Ну вот, показала вам немножко. Над нами чернющая туча, а здесь вот так красиво. Я останусь до рассвета, я в твоей судьбе. Если стану я не милой, если стану я не милой, упаду я прочь, искатившись по перилам, что-то там упаду я в ночь.